하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 오늘 또 저희들 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. Спасибо, Господь, что сегодня собрал в одном месте нас. 주님의 말씀을 올바로 이해하도록 인도하여 주시옵소서. Веди нас, Господь, чтобы мы правильно понимали Слово Твое, Господне. 또한 교회 형제 자매들 주의하는 가운데에 건강을 잃지 아니하도록 보호하여 주시옵소서. Храни, Господь, наших верующих, чтобы они могли сохранить свое здоровье, были в безопасности. 현재의 상황들이 복음이 전해지는데 장애가 되지 않도록 주님 은혜 베풀어 주시옵소서. Усмотри, Господь, всю ситуацию, чтобы не было помех для того, чтобы мы могли благовествовать и дальше. Пусть будет Твоя благодать во всем. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시기를 바라며 주 예수님 이름으로 И 기도드립니다. просим, чтобы Духом Святым Ты руководил, и во имя Иисуса Христа мы молимся. Аминь. 사도행전 14장입니다. Деяние 14 глава. 14장 1절부터 7절까지입니다. С 1 по 7 стихи. 14 глава, с 1 по 7 читаем вместе. В Иконии они вошли вместе в иудейскую синагогу и говорили так, что уверовало великое множество иудеев и еленов. А неверующие иудеи возбудили и раздражили против братьев сердца язычников. Впрочем, они пробыли здесь довольно времени, смело действуя о Господе, который по свидетельству слову благодати своей творил руками их знамения и чудеса. Между тем народ в городе разделился, и одни были на стороне иудеев, а другие на стороне апостолов. Когда же язычники иудеи со своими начальниками устремились на них, чтобы посрамить и побить их камнями, они, узнав о всем, удалились в ликаонские города, Листру и Дербе, и в окрестности их, и там благовествовали. 우리 13장과 14장은 1차 전도 여행에 대해서 기록을 하고 있습니다. 13-14 главы посвящены первому миссионерскому путешествию или поездке Павла. 바울이 복음을 전했던 그 도시까지 자세하게 기록이 돼 있죠. Мы видим, что здесь подробно указаны названия городов, которые посещал Павел. 안디옥에서 출발했습니다. 안디옥 교회. Стартовали они с Антиохии. 그래서 서쪽의 실루기아로 가서 거기서 배를 타고 터키 쪽으로 이동한 겁니다. 오늘날. И мы знаем, что они где-то на западе сели на корабль под названием город там Силукия. И потом они прибыли в то место, которое сегодня рассказывается. 그래서 터키 남쪽에 있는 밤빌리아 버가에 도착을 했고. Они прибыли потом на юг Турции нынешней, да, это город Памфилии и Пергии. 그리고 그 다음에 피시디아 안디옥으로 이동을 했죠. А потом они вернулись, отправились в сторону Антиохии, уже Антиохия другое название какое-то. 그리고 이제 우리 읽었던 본문에서 바로 옆에 있던 이고니온으로 이동을 한 겁니다. И сегодня мы читаем, что вот они как раз прибыли в город Иконию. 그래서 뭐 하여튼 지도를 따라서 한번 쭉 살펴보면은 매우 쉬워질 거예요. Если прослеживать по карте, будет очень легко. 그래서 이고니온에서 복음을 전할 때 이제 불순종하는 유대인들의 회방을 받았잖아요. Когда они проповедовали Иконии, вот они были вот эти вот непослушные язычники, они были против них, мешали им. 2절에 보면은 순종치 하지 않는 유대인들이 이방인들의 마음을 선동하여 미혹하게 한다 그랬죠. Во втором стихе написано: «А неверующие иудеи возбудили и раздражили против братьев сердца язычников». 그리고 악한 감정을 품게 했다. И раздражили, написано еще против. 그래서 이제 이게 우리가 복음을 전할 때 늘 있는 사실입니다. На самом деле вот эти явления, они часто всегда происходят, когда мы проповедуем благую весть. 말씀이 증거가 될 때에 Когда свидетельствуется слово. 진리의 말씀, 생명의 말씀이기 때문에 Поскольку это слово истины, слово жизни. 항상 사단에 회방하는 일이 있습니다. Всегда противодействие сатаны есть. 그래서 둘로 사람들이 두 무리로 나뉘어지는 일을 우리가 보게 됩니다. Мы видим, что люди разделяются на две группы. 그들이 회방했을지라도 사도들은 담대히 말씀을 전했고 많은 표적과
그 이사를 행했어요. Но несмотря на их противодействие, апостолы, тем не менее, они продолжали благовествовать Слово Божие, совершали много чудес и знамений. 그래서 3절 끝에 보면 은혜의 말씀을 증거했다는 겁니다. 은혜의 말씀. И в 3 стихе написано, что они свидетельствовали Слово благодати. 그래서 증거했는데 이제 4절 같이 읽어보죠. И 4 стих вместе читаем. Между тем народ в городе разделился, и одни были на стороне иудеев, а другие на стороне апостолов. 사람들이 둘로 나뉘고 Вот разделились люди на две группы. 그러니까 유대인들을 쫓는 사람도 있고 사도를 쫓는 사람도 있고 두 부리로 딱 나눠지는 На 겁니다. две группы разделились. Одни были на стороне иудеев, а другие на стороне апостолов. 나뉠 뿐만 아니라 이제 핍박까지 있는 거죠. Не только было разделение, но были гонения, 두 преследования. 사도를 돌로 쳐 죽이려고 한 겁니다. И они хотели побить этих двух апостолов камнями. 그리고 이 두 사도가 도망해서 다른 지방으로 간 거잖아요. Но этим двум апостолам удалось убежать, и они отправились в другие места. 여기서 이제 우리가 두 가지를 알 수 있는데 Здесь мы можем узнать о двух фактах. 진리의 말씀이 증거가 되면 항상 사람들이 둘로 나뉜다는 거고 О том, что когда проповедуется слово истина, да, всегда люди разделяются на две группы противоположные. 그리고 핍박이 뒤따라오는데 И за этим следует гонение. 이런 핍박이 복음을 전하는데 하나님이 사용하시는 수단이라는 걸 알 수가 있어요. Но мы можем узнать, что вот такое гонение является своеобразным средством, да, со стороны Господа, когда идет благовествование. 스데반이 죽자 핍박이 일어났고 Как только умер Стефан, тут же пошли гонения. 그리고 성도들이 흩어져서 가는 곳마다 복음을 전했다 그랬거든요. И потом они рассеялись, все эти верующие, да, и куда бы они ни ходили, там везде они проповедовали. 핍박이 선교의 수단으로서 하나님이 사용하시는 거예요. То есть Бог использует вот эти гонения как одно из средств для миссионерского служения, для проповедования. 하나님은 핍박뿐만 아니라 여러 가지 자연재해를 통해서도 선교하십니다. 수단으로 사용하셔서. То есть Бог использует средства как для миссионерского служения, не только вот эти гонения, но даже вот бывают природные какие-то бедствия, катаклизмы используют. 자, 그런데 그거는 복음이 전해지는 매우 특별한 하나님의 수단이었다는 것. Это какое-то особое средство Бога, да, когда идет проповедование. 그래서 우리가 그 어려움을 겪는다거나 반대를 받는 것은 당연한 것이고 И когда мы испытываем трудности, когда люди противодействуют нам, это естественно. 그 배후에는 하나님의 그 섭리가 일하고 있다는 것을 알아차려야 됩니다. Мы должны понимать тогда, что за этим всем есть Божье провидение, Божий план есть. 그래서 교회가 안정이 되고 그런 어려움들이 하나씩 둘씩 없어져 갈 때에 А когда церковь все безопасно, и когда вот эти трудности одна за другой исчезают, да, 우리가 잠자기 아주 쉽다는 것 또한 이해해야 мы 됩니다. должны понимать, что в такие моменты очень легко нам задремать, уснуть. 제가 개인적으로 저희가 그 블라디카프카스 그 모임 장소를 마련할 때에 Вот когда я вот лично способствовал тому, чтобы найти место для служения в городе Владикавказе, 기도하고 고민했던 기억이 있는데 я помню, как я молился, я много переживал за это. 모임 장소가 생기는 것은 기쁜 일인데 Это замечательно, когда появляется место, да, постоянное место, где можно проповедовать. 이 일이 과연 그 지역의 형제 자매들에게 어떤 결과를 가져다 줄 것인가가 고민이 됐어요. Но я стал переживать, да, вот в итоге вот это все, да, какие результаты принесет эти верующие во Владикавказе. 모임 장소로 인해서 마음이 위로를 얻고 Насколько через это место, да, где можно собираться, люди будут получать утешение, ободрение. 그 다음에 계속해서 뜨거운 마음으로 복음을 전하는 일을 할 수 없다면 Но если после этого, да, не будет вот этого горячего сердца или энтузиазма, да, проповедовать, 그리고 그 세상에서 구별되어서 사는 것이 되지 않을까? и может быть ослабнут они в том плане, что в плане отделения от этого мира. Вот. 그거는 그 Я 지역뿐만 из-за 아니라 этого 어느 지역에서도 있어 왔던 일이란 То 말이에요. есть я переживал не только за это место, но это всегда происходит, когда открываешь новые, здания, наверное, 반대 приобретаешь. 가운데 조그만 규모로 모이다가 И наоборот, да, вот когда собирались маленькой группой, 그리고 모임 장소가 생기고 потом появляется место уже хорошее для 숫자가 불어나기 собраний, 시작하면 и количество верующих увеличивается. 항상
И тогда всегда 그런 일이 뒤로 물러가는 일이 항상 잠자는 일이 있어 왔기 вот 때문입니다. была такая тенденция, что после этого все идет спад, да, люди начинают падать в спячку. 모임 장소가 없을 때는 뜨거웠거든요. Потому что ведь они же были горячими, энтузиазм был, когда не было места своего для собраний, 들에서 모일 때도 или на полях где-то собирались, 산에서 모일 в 때도 горах собирались. 사람들이 흩어지지 않고 같은 마음으로 이렇게 모이기를 힘썼는데 Люди не рассеялись, да, они единым сердцем там собирались, сердцем собирались. 만약에 모임 장소가 있다면 안정적으로 생긴다면 А когда появляется свое место уже безопасное, да, место для собраний, 그 마음이 잘 유지가 될까 아니면 마음이 흩어져 버릴까 насколько ты сможешь сохранить свое сердце, либо ты будешь рассеян, то есть 반드시 рассеяться. 반드시 뒤로 물러가는 상황을 겪게 될 것 같은데 Мне кажется, обязательно после этого, да, люди отступают назад. 그 기간이 짧으면 좋잖아요. Хорошо, если вот этот период будет, срок будет кратким. 그래서 회복해서 전과 같은 마음으로 교회당이 있거나 없거나 같은 마음으로 그 주님을 섬기는 것이 매우 Но 중요하거든요. очень важно в служении Господа, да, чтобы вот восстановиться, да, и вернуться вот к такому духу, который был до того, как было у них свое здание. 어찌됐든 이제 어찌됐든 Но во всяком случае, 말씀이 이렇게 증거가 되었을 때에 когда вот так проповедуется Слово Божье, 둘로 나뉘었던 вот так 거예요. они разделились на две группы. 예수님이 말씀하실 때도 이것은 Но ведь то же 마찬가지였습니다. самое происходило, когда Иисус благовествовал. 요한복음 3장 Иоанна 찾아보세요. 3 главу найдем. 요한복음 3장 19절에서 21절. 3 глава с 19 по 21 стихи. Иоанна 3 глава с 19 по 21. Читаем? Суд же состоит в том, что свет пришел в мир, но люди более возлюбили тьму, нежели свет, потому что дела их были злы. Ибо всякий, делающий злое, ненавидит свет и не идет к свету, чтобы не обличились дела его, потому что они злы. А поступающий по правде идет к свету, дабы явны были дела его, потому что они в Боге соделаны. 빛이 참빛 되신 예수님이 세상에 오셨어요. Истинный свет Иисус пришел в этот мир, 그런데 사람들이 자기 행위가 악하기 때문에 빛보다 어둠을 사랑한 겁니다. но люди более возлюбили тьму, нежели свет, потому что дела их были злы. 그래서 악을 행하는 자마다 빛을 미워하고 빛으로 오지 않는다 그랬죠. И сказано, что всякий, делающий злое, ненавидит свет и не идет к свету. 왜? 자신들의 행위가 드러날까 두려웠기 때문이거든요. Почему? Потому что они боятся, как бы их дела не стали явными. 그러니까 진리를 쫓는 자는 빛으로 온다고 То 했습니다. есть поступающий по истине, он все равно приходит к свету. 그래서 그 사람이 선한 사람이냐가 중요한 게 아니에요. И тут важно не то, насколько этот человек благой, добрый. 육신적으로 선할 수는 있어도 По плоти, да, физически, он может быть таким добреньким. 하나님의 진리에 대해서 어떻게 생각하느냐 하는 것은 Но насколько, как он думает насчет Божьей истины, 진리의 말씀을 전할 때 드러나는 거예요. это будет явно, когда он идет проповедование этого слова истины. 그래서 가장 밝은 곳이 И 어디겠습니까? поэтому самое 이 такое, 세상에서. в этом мире самое такое светлое место, где? 연극할 때 이렇게 스포트라이트를 딱 비추잖아요. Вот когда идет спектакль на сцене, да, там прожекторы, они освещают сцену. 그런 것처럼 이 세상에서도 밝은 곳이 있는데 И то же самое в этом мире есть такое яркое место, светлое. 어디겠어요? Где это? 주님이 계신 곳, Там, где Господь находится. 주님의 몸된 교회, Это церковь, где во главе Господь. 거듭나서 구별되게 살아가는 무리들 가운데입니다. Среди народа, который живет отделенно, это рожденные свыше люди. 그러니까 진리를 대적하는 사람들은 이 빛으로 나오기를 두려워하는 거예요. А кто противодействует вот этой истине, да, они боятся идти ко свету. 그래서 사람의 마음 깊숙한 곳에 있는 생각을 어떻게 할 수 있느냐? А как мы можем узнать о мыслях, которые есть глубоко в сердце человека? 진리를 전할 때 드러나는 거예요. 진리를 Это все 전할 будет 때. проявляться, когда идет благая весть, истина, то есть. 이것은 영적인 문제거든요. Это касается, относится к духовному 그러니까 вопросу. 육신적으로 선한 사람이라고 해서 그 빛 가운데로 나오는 게 아니에요. А то, что по плоти мы видим, что вроде бы добрый, благой человек, это не значит, что он идет ко свету. 사실 너무 선한 사람이 구원받기 쉽지 않습니다. На самом деле, очень такому доброму, добропорядочному человеку нелегко получить спасение. 왜냐하면 자기의 선을
붙들고 있기 때문에 그런 거예요. Потому что он держится за свое благо. 대표적인 게 이제 바리새인과 Ну, 서기관들이잖아요. яркие представители это фарисеи, книжники. 그들은 스스로 선하다고 의롭다고 자신들을 생각했기 때문에 Они же сами себя считали такими благими, да, праведными. 예수님을 그렇게 만날 기회가 많았음에도 불구하고 끝내 대적해버리고 말잖아요. Столько было у них шансов встретиться с Иисусом Христом, но они, в итоге они пошли против Него, и на это все. 그리고 대부분 반대하는 사람들의 그 가장 일선에서는 앞장서는 사람들은 종교인들인 경우가 많아요, 의외로. И что удивительно, именно кто на первом месте стоит, да, кто противодействует Христу, это как раз религиозные лидеры. 이건 항상 역사 가운데서 있어 왔던 일입니다. Это всегда происходило в истории. 7장 찾아보겠습니다. Седьмую главу найдем тоже. 7장 17절, 18절. 17-18 стихи. 7 глава, 17 и 18. Кто хочет творить волю Его, тот узнает о сем учении, от Бога ли оно, или я сам от себя говорю. Говорящий сам от себя ищет славы себе, а кто ищет славы пославшему его, тот истинен, и нет неправды в нем. 하나님의 뜻대로 행하는 자가 천국에 들어간다고 마태복음 7장에 돼 있어요. В Матфея 7 главе написано, что кто исполняет волю Божию, тот он входит в Царство Небесное. 행위로 구원받는다는 말이 아닙니다. Здесь не имеется в виду, что мы получаем спасение по делам. 자, 믿음으로 구원을 받은 사람들은 То есть люди, которые уже получили спасение по вере своей, 하나님 뜻대로 행한다는 얘기예요. они уже поступают по воле Божией. Вот 그래서 о чем речь. 하나님의 뜻을 행하려고 하면 Но если мы хотим творить именно по воле Божью, 이 교훈이, 즉 이 말씀이 тогда мы узнаем, что вот это учение, либо это слово, 하나님께로부터 왔는지 사람에게로 왔는지 안다는 거예요. узнаем, от Бога ли пришло, да, или от людей. 그래서 스스로 말하는 자는 자기 영광을 구하는 특징이 있어요. И говорящий сам от себя имеет такую особенность, что он ищет на самом деле славы себе. 그래서 보내신 이의 영광을 구하는 자가 참되다 그랬거든요. А кто ищет славы пославшему его, тот истинен. 그러니까 그리스도인의 삶 속에서 그가 하나님의 영광을 드러내려고 하는지 혹은 자기의 영광을 드러내려고 하는지 살펴봐야 돼요. Поэтому в жизни христианина любого можно просто посмотреть, вот он ищет славы себе, либо ищет славы для Господа. 이거 중요한 문제입니다. Это очень важная проблема. 그래서 이제 나중에 이제 뒤쪽에 가서 보면은 또 그래요. И далее, когда мы посмотрим, мы опять это узнаем. 바울과 바나바가 설교하니까 Когда Павел и Варнава проповедовали, 사람들이 주님을 섬기려고 하는 것이 아니라 그 사람들을 섬기려고 하거든요. обнаружили, что люди вместо того, чтобы служить Господу, хотели служить людям. Да? 그러니까 그런 문제들에 주의할 필요가 있는 И 거예요. на такие проблемы стоит обратить внимание. 그래서 말씀이 증거가 되면 이렇게 둘로 나뉘고 분명하게 그 말씀을 듣고 나타내는 반응이 그 사람이 누구인지 드러내는 겁니다. То есть по реакции, да, и как он слушает Слово Божие, когда идет благовествование, мы можем понять, что это за человек. Особенно это проявляется, когда идет благовествование Слова Божьего. 결국은 이 핍박 때문에 이제 옮겨가는 거예요. И в итоге мы узнаем, что из-за этих гонений они переходят в другое место, отправляются. 8절부터 이제 18절까지는 그 옆에 있는 루스드라에서 사역한 것을 나타내는 겁니다. С 8 по 18 стих мы узнаем о том, что они делали, как они служили в Листре, который находится рядом. 하나님의 뜻을 이루기 위해서 То есть для того, чтобы исполнилась воля Божия, 핍박이 있는 거예요. там бывает всегда гонение. 이삭이 우물을 팠는데 Вот когда Исаак, да, он рыл колодец, 그런데 자꾸 주변 사람들이 와가지고 그 우물을 사용하지 못하게 하잖아요. вырыл он колодец, да, но окружающие люди без конца приходили и не давали, чтобы использовать этот 그래서 колодец. 또 다른 곳에 옮겨서 우물을 파고 В другом месте опять ему копать 또 колодец. 관대가 생겨서 또 옮겨가고 Опять мешали ему, пришлось опять менять место. 육신적으로 보면 이렇게 억울한 일이 있을까 이삭에게. Да? Вот физически как подумаешь, да, думаешь, ну что за обидные дела происходят у 근데 이 일의 Исаака. 성격이 마지막에 드러나거든요. Но характер вот этого всего, да, проявляется уже потом. 그런 핍박으로 그가 마지막에 이른 곳이 아버지 아브라함의 고향, 아브라함이 살던 곳으로 갔단 말이에요.
И в итоге вот эти 아브라함이 하나님을 после 섬기던 곳으로. всех этих гонений Исаак возвращается в то место, где его отец Авраам служил. 그러니까 То 하나님이 место. 핍박을 통해서 이삭에게 올바른 위치로 옮겨주신 거예요. То есть вот это 하나님을 гонение как 섬기는 раз подсказало, да, в итоге вот этому Исааку, какое все же нужное место ему нужно добраться в 이거를 итоге. 육신적으로만 생각한다면 그렇게 받아들일 수가 없거든요. Ну, конечно, если с физической точки зрения будем все это принимать, то сложно вот это принять, обидно бывает. 여기 이제 8절부터 18절까지 조금 길지만 한번 В 읽어봅시다. общем-то, длинный отрывок, но давайте прочитаем с 8 по 18. В Листре некоторый муж, не владевший ногами, сидел, будучи хром от чрева матери своей, и никогда не ходил. Он слушал говорившего Павла, который, взглянув на него и увидев, что он имеет веру для получения исцеления, сказал громким голосом: «Тебе говорю во имя Иисуса, Господа Иисуса Христа, встань на ноги твои прямо». И он тотчас вскочил и стал ходить. Народ же, увидев, что сделал Павел, возвысил свой голос, говоря по-ликаонски: «Боги в образе человеческом сошли к нам». И называли Варнаву Зевсом, а Павла Ермием, потому что он начальствовал в слове. Жрец же идола Зевса, находившегося перед их городом, приведя к воротам валов и принеся венки, хотел вместе с народом совершить жертвоприношение. Но апостолы Варнава и Павел, услышав о сем, разодрали свои одежды и бросились в народ, громогласно говорили: «Мужи, что вы это делаете? И мы, подобны вам человеки, и благовествуем вам, чтобы вы обратились от всех ложных к Богу живому, который сотворил небо и землю, и море, и все, что в них, который в прошедших родах попустил всем народам ходить своими путями, хотя и не переставал свидетельствовать о себе благодеяниями, подавая нам с неба дожди и времена плодоносные, исполняя пищей и весельем сердца наши». И говоря сие, они едва убедили народ не приносить им жертвы, идти каждому домой, между тем, как они, оставаясь там, учили. 나면서부터 발을 쓰지 못하는 앉은뱅이를 만난 거예요, 루스드라에서. Итак, в Листре они встретились с одним мужчиной, который был хромой от чрева матери, то 근데 есть от 이 рождения. 사람이 지혜로워요. Но этот человек оказался мудрым. 왜 그럴까요? Как вы думаете, почему? 바울의 말하는 것을 듣고 늘 구절에 이렇게 돼 В 있는 9 거예요. же написано: он слушал говорившего Павла. 그냥 들었던 게 아닐 И 거예요. получается, скорее всего, не так просто слушал. 앉은뱅이니까 자기 인생이 불행했어요. Он же не был никогда ходячим, поэтому жизнь его была несчастной. 그리고 여러 가지 어려움들이 있었을 거예요, Но 육신적으로. помимо этого было много таких трудностей, связанных с его физической немощью. 그래서 이 사람은 생각이 깊었을 И, 겁니다. скорее всего, он умел так глубоко размышлять. 근데 바울이 말하는 걸 이제 들었다. И тут он слушал говорившего Павла. 그냥 들은 것이 아니고 주의 깊게 들었다는 얘기예요. Это говорит о том, скорее всего, что он не просто слушал, а очень внимательно. 바울이 이 사람을 보고서 어떤 판단을 했습니까? И когда Павел взглянул на него, как он рассудил, какое суждение? 구원 받을 만한 믿음이 그에게 있는 것을 보았다. Он увидел, 구절에 что он имеет веру для получения исцеления. 복음을 개인적으로 전할 때에 Когда мы индивидуально кому-то 이게 благовествуем, 이제 우리에게 교훈이 되는 거예요. это вот как раз может стать для нас примером для научения. 마태복음 13장에 씨를 뿌리러 나가서 В Матфея 13 главе, когда сеятель 그 밭의 모양이 어떠한지 보지도 않고 무조건 아무데나 뿌리는 건 아니잖아요. он же не так просто, да, не смотрит на поле, да, и везде просто закидывает семена. 좋은 땅에다가 씨를 뿌렸기 때문에 결실했다고 되어 있거든요. Там сказано, что он бросил семя в добрую почву, да, и поэтому пошли 이 плоды. 앉은뱅이의 마음이 바로 좋은 땅인 거예요. Вот как раз сердце этого хромого, оно имело добрую почву. 그래서 구원 받을 만한 믿음이 그에게 있는 것을 보았다 그랬거든요. Потому что Павел увидел в нем, что он имеет веру для получения 우리가 исцеления. 복음을 많은 사람에게 전해야 되는 것은 맞지만 Это верно, что мы должны как можно большим людям благовествовать, 복음을 전해야 될 사람도 있고 전하지 않아야 될 사람도 있다는 것을 구별할 줄 알아야 돼요. но мы должны уметь разделять, да, определять, что есть люди, которым нужно проповедовать, а есть люди, которым не нужно этого делать. 복음의 열정으로 뜨겁게 타오를지라도 Но даже если у тебя есть горячее сердце, да, идти и проповедовать, 이런 분별력을 갖는 것이 필수적인 но 거예요. вот уметь вот так вот различать, это очень важно, 농부가 необходимо. 아무 땅에 나가서 냅다 뿌리지 않잖아요. 보지도 않고. Ведь земледельец, он же не идет куда попало, кидает семена, да, не осматривая почву. 길가와 같은 딱딱한 마음인지
То есть нужно смотреть, вот сердце у этого человека такое же, как семя, упавшее при 흙이 каменистой 얕은 дороге. 돌밭인지 Или у дороги упала, либо каменистая почва, 가시밭인지 либо там, где тернии 혹은 растут, 좋은 땅인지 либо добрая почва его 먼저 сердца. 그 마음이 좋은 마음이어야 되는 То 거예요. есть сначала его сердце должно быть добрым, да? 이것을 보니까 이 사람은 구원 받을 만한 믿음이 그에게 있다고 했거든요. 지금 И 바울이 сказано, что 봤을 Павел 때 как раз увидел, что у него как раз добрая почва, он имеет веру для получения 좋은 땅이었다 исцеления. 그 말입니다. То есть имеется в виду, что была добрая почва. 그 사람에게 복음 전한 거예요. 그 И вот 사람에게. ему он проповедует. 그래서 큰 소리로 가로되 И сказал громким голосом, 바로 일어서라는 거예요. это, мол, встань на ноги твои прямо. 이 사람은 그러니까 И этот человек, 병만 나은 게 он 아니에요. не только исцелился от болезни своей, 영혼까지도 구원을 но он 받은 тоже 거예요. получил исцеление или спасение духа, души его. 자, 그래서 이 사람은 결국은 구원을 받게 되는 겁니다. В итоге этот человек получает спасение. 근데 사람들이 Но вот, 사람들의 반응을 한번 но 보세요. вот посмотрите, как люди реагировали на это, отреагировали. 11절에 В 보면 11 стихе 바울이 행한 일을 보고서 народ же, увидев, что сделал Павел, 신들이 사람의 형상으로 우리 가운데 내려오셨다. они возвысили и сказали, боги в образе человеческом 그래서 сошли к нам. 바나바는 스스 제우스라고 Это 하고 Варнаву стали звать Зевсом, 바울은 а 헤르메스라고 Павла 하는 거예요. Гермием стали называть. 그러니까는 신당의 제사장이 소하고 화관을 가지고 와서 И жрец, да, 무리와 함께 제사 지내려고 он 하잖아요. привел к воротам и волов, и принес еще с венками, чтобы принести, совершить жертвоприношение с народом. 15절 읽어봅시다. 15 стих. Мужи, что вы это делаете? И мы ведь подобны вам, человеки, и благовествуем вам, чтобы вы обратились от сих ложных к Богу живому, который сотворил небо и землю, и море, и все, что в них. 어찌하여 이런 일을 하느냐? Ну, что это вы делаете? 우리도 너희와 같은 성정을 지닌 사람이라. И мы подобны вам, человеки. 사람들은 보이지 않는 하나님을 보이는 사람으로 속히 급하게 대체하려고 해요. Вот люди, да, невидимого Бога хотят быстро представить как видимого Бога, да, что-то, альтернативу находят тут же. 광야에서 이스라엘이 하나님을 보이는 송아지 형상으로 바꿔버린 것처럼 Вот так же, как они Бога живого, да, поменяли пустыни на вот этого видимого золотого тельца. 그런데 바울이 얘기합니다. Но Павел тут говорит, 우리는 너희와 똑같은 사람에 불과하다 그 말이에요. ведь мы же только подобны вам, человеки. 이게 이제 такие 복음 же. 전하는 사람들이 가져야 될 태도입니다. Вот такое отношение должны иметь благовестники. 그 복음 전하고 позиция. 말씀을 전하는 사람들을 그 구별하려는 그 경향이 있어요. Потому что 사람들. есть тенденция, когда мы проповедуем кому-то, да, что мы сразу почему-то отделяем себя, да, от тех людей, которым мы должны проповедовать. 목사와 Пастор, 우리는 что, 다른 사람이라고 생각해요. как думаешь, что пастор и мы это другие люди совершенно. 특별히 목사들은 더욱 구별된 사람들이라고 생각을 해버리는 것까지는 좋은데 Ну ладно, если пастор думает, да, что вот они какие-то особые люди, мы отделяемся от простых людей, 그런데 그것이 결국은 사람을 섬기는 일이 돼버리는 거예요. но в итоге получается так, что, 하나님처럼 섬기는. что люди будут служить ему как Богу. 그래서 그리고 그런 그런 사람들도 스스로 자기가 다른 형제 자매들과 다르다는 생각을 갖기 시작해요. И тогда и те люди, которым проповедовали, уже они будут себя отделять, будут считать, что они отличаются от других братьев и 그러니까 сестер. 서로가 서로를 알아주기 시작하는 거예요, 그죠? И друг друга они уже начинают понимать. 높이기 получается. 시작하는 거예요. То есть начинают, что они делают? Не то, что 그때 понимать, 일어나는 признавать, возвышать. 일의 결과가 뭘까요? И в итоге, что будет после этого всего? 하나님 실종. То есть это будет, что теряется Бог уже. 하나님은 실종되고 Вот Бог где-то отставлен 하나님이 позади. 잊혀지고 사람들이 забывается. 하나님의 자리를 대신하기 시작한다는 거예요. И тогда люди начинают занимать место Бога. 이건 항상 있는 위험입니다. Эта опасность всегда сопутствует такая. 여기 이 사람들 보세요. Вот посмотрите на этих людей. 자기들이 이방의 신들을 섬기는 것처럼 로마의 신들이죠. 그리스 로마의 신들. Вот они как вот служат, да, римским богам вот эти вот. 야, Зевсу, 이 да. 신들이 사람의 모습을 하고 이 세상에 И 왔구나. как они сказали, что эти боги в образе человеческом сошли к нам. 그 바울이 전하려고 하는 하나님은 사라져버리고 То есть, а тот Бог, которого Павел хотел проповедовать, он уже исчез в них. 전하는 그 사람들이 높임을 받는 상황. И теперь такая ситуация, что будут люди возвышены, да, эти 만약에 люди, 사도 которые- 바울이 이것을 책망하지 않았다면 Вот если
если бы Павел бы, да, не обличал бы все это, 마치 자신들이 뭐 제우스라든가 헤르메스와 같은 사람으로 대접받았겠죠. то, конечно, тогда бы к ним относились бы точно как к этим богам, да, как к Зевсу или Гермию. 15절에 В 15 стихе. 우리도 너희와 같은 사람이라. Мы такие же ли подобно вам человеки. 너희에게 복음을 전하는 이유는 И мы вам благовествуем, чтобы 그런 헛된 일을 버리라는 것이지 вы 않느냐. оставили эти ложные вот эти дела всякие 그리고 ваши. 천지와 바다와 그 가운데 만유를 지으시고 살아계신 하나님께 돌아오라 함이니라. Обратились к Богу живому, который сотворил небо и землю, море и все, что в них. 보이지 않는 하나님께 돌아오라고 외치고 То 있는데 есть он как бы возвышает громким голосом, вы должны возвратиться к невидимому Богу. 사람들은 А 그 люди, 말을 전하는 바울, 사람에게로 돌아오려고 하는 거예요. а люди хотят возвратиться к людям, да, в данном случае Павлу, 그 который 여기서 중요한 говорил. 게 이런 헛된 일을 먼저 버리고 옵니다. 버리고. Поэтому очень важно, чтобы мы обратили внимание на эти слова, обратились от всех ложных, то есть бросили все это, 잘못된 하나님 개념 버리고 방법 버리고 чтобы оставили вот эти неправильные понимания о Боге, свою позицию свою оставили. 살아계신 하나님께로 돌아와야 되는 것이 아니겠느냐? Разве вы не должны возвратиться или обратиться к живому Богу? 왜 바울이 살아계신이라는 말을 했을까요? Как вы думаете, почему Павел приводит вот это слово именно Богу живому? 지금 진짜로 살아계신 하나님이 있다는 거잖아요. То есть он хочет подчеркнуть, что есть настоящий живой Бог. 너희가 생각하는 스스와 하베가 아니다 그 말이에요. Это не такой Бог, как вы считаете, Зевс или Ермий. 그러니까 우리도 마찬가지입니다. Это касается и нас. 우리가 하나님을 믿되 Вот мы веруем в Бога, 살아계신 하나님을 믿는 но 거예요. мы же верим в живого Бога. 이해되셨죠? Понятно, 이 да? 살아계신이라는 말이 매우 중요한 Это 말입니다. очень важное слово, вот это живой. 잘못된 그 하나님 생각 중에 어떤 것이 있냐면 Вот что люди, какое неправильное понимание у людей насчет Бога? 하나님이 이 세상과 사람을 만드셨다, 창조하셨다, Бог сотворил этот мир, там все, людей, 그리고 간섭하지 않으신다. и больше не вмешивается. 이렇게 생각하는 Вот 거예요. так вот представляет 이것이 이제 Бога. 이신론이라고 합니다. 이신론. Это 이신론 뭐라 имеется в 그럴까요? виду обожествление. 다른 이자, 다른 하나님. Да, другого Бога, обожествление другого Бога там. 그런데 Так. 교회당 안에 그렇게 생각하는 사람들이 적지 않고 Но проблема в том, что в церквях немало вот таких людей, которые так рассуждают. Да? 신학자들 중에서 그렇게 돌아간 사람도 적지 않아요. 교회 И 역사 немало 속에서. людей, которые именно среди богословов, такие люди, которые придерживаются такого мнения. 하나님은 창조하시고 나서 Получается, что Бог сотворил все, 저 멀리 높은 이게 하늘에 다- 앉아만 계시는 거예요. сидит где-то там высоко в горах, сидит, ничего 그리고 не делает. 사람의 인생과 사람의 역사 속에 노타치. И больше не прикасается, не касается ни человеческой жизни, истории человечества. 그러니까 하나님 계신 거는 틀림이 없지만 Да, точно, что Бог-то есть, 사람은 다 자기의 이성을 가지고 자신들의 방식만으로 살아간다는 но 얘기예요. теперь люди 자율. должны, да, полагаясь только на свой разум, должны жить. 이것이 성경과 다른 Но 거예요. это же отличается от понятия 하나님이라고 библейского. 부르는데 성경의 하나님이 아닌 거예요. Они называют слово Бог, но это не Бог библейский. 그래서 살아계신이라는 말이 굉장히 중요한 Поэтому 거예요. очень важно вот это выражение «живой Бог». 살아계셔서 살아계시고 말씀하시는 하나님인 거예요. То есть живой Бог еще 그러니까 говорящий. 지금도 우리의 인생과 역사에 То 개입하시고 есть тот Бог, который сейчас, 통치하시는 거예요. Он вмешивается в нашу жизнь, да, и Он правит, господствует. 사람들에게 물어보세요. Спросите людей, 당신이 믿는 하나님이 어떤 ну, 분이냐? какой Бог, которого вы веруете? 지금도 살아계시느냐? До сих пор Он живой у вас Бог? 그리고 До сих 지금도 пор. 인생과 역사를 다스리시느냐? И до сих пор Он правит этой историей, людьми. 그러면은요 답이 달라질 거예요. И тогда, наверное, ответ будет отличаться. 그러니까 성경과 다른 하나님을 믿는 사람들이 적지 않다는 걸 알아야 Вы 됩니다. даже помните о том, что очень много людей, которые веруют в Бога, которые вообще не соответствуют Библии, Писанию. 가끔 내 마음속에 계신 하나님, Вот иногда же они говорят, да, что я верую в Бога, который в сердце моем. 우리는 내 마음속에 계신이 아니고요. Но мы-то не в того Бога верим, который в сердце 내가 нашем. 마음으로 상상한 하나님이 아니고 Это же не тот Бог, который я представил в своем сердце, 성경에 계시된 하나님을 믿는 а я 거예요. верю в Бога, явленного в 그 Писании. 하나님은 살아계실 뿐만 Этот 아니라 Бог не только живой, 지금도 말씀하고 계시는 Он и 거예요. сейчас говорит. 그래서 우리는 거듭난 사람이라면 그 하나님의 말씀으로 통치를 받고 있는 거예요. Если мы рожденные свыше люди, да, мы находимся под правлением, господством этого говорящего Бога. 이게 이제 삶의 우리의
그리스도인의 삶의 모습인 겁니다. Это вот этот облик христиан в 그래서 нашей 너희에게 жизни. 복음을 전하는 것이 И то, что мы благовествуем вам, 헛된 것을 버리고 чтобы вы обратились от всех ложных, 여기 천지와 바다와 그 가운데 만유를 지으시고 살아계신 하나님께 돌아오라. обратились к живому Богу, который сотворил небо, землю, море, все, что в них. 그래서 Поэтому 보이는 것으로 보이지 않는 하나님을 바꾸려고 하면 안 됩니다. И поэтому нельзя невидимого Бога поменять на невидимого Бога поменять на что-то видимое. 그리고 사람들의 종이 돼서도 안 돼요. И тем более нельзя быть рабами или слугами людей. 우리는 하나님을 섬기는 거지 목회자를 섬기는 게 아니거든요. Мы же служим кому Богу, а не пастору кому там. 그런데 교회 가운데 Ну, 그런 почему же 일들이 церковь? 늘 있어 왔다 그 말이에요. Всегда вот бывают такие случаи, что бывает наоборот. 고린도전서 7장 23절에 보면 1 Коринфянам 7 главе 23 стихе 너희는 사람들의 종이 되지 말라. не будьте рабами человека. 어떤 종교 지도자에게 딱 붙들려 가지고요. Когда он держится за какого-то религиозного лидера, да, 그 사람이 하는 말은 다 옳은 거예요, 무조건. и безусловно все его слова кажутся правильными, верными. 그 말이 성경의 시험을 통과할 수 있는지 Но насколько эти слова подвергнутся, 생각해 보지도 않아요. могут пройти через призму Библии, они об этом даже не думают. 그래서 이제 아멘 군대가 되는 거야. И 아멘 군대. получается армия с аминем. 그러니까 이제 한 마디만 떨어지면 전부 다 아멘 할렐루야 부대가 돼 가지고 Как 있어요. только одно слово скажет пастор, все толпа кричит аллилуйя, аминь. 그 사람들이 송아지를 섬기던 이스라엘과 다른 게 뭐죠? Ну чем они будут отличаться от израильтян, которые служили золотому тельцу? 그들이 하나님의 종이 아니고 사람들의 종이 되어 있잖아요. Ведь они же стали рабами не Богу, а людям. 그래서 사람 섬기는 일은 우리가 주의하고 또 주의해야 되는 Поэтому 것이 насколько мы должны 필요합니다. быть очень внимательны тому, чтобы не служить 그리고 людям. 교회의 인도자들은 하나님께로 사람들을 인도하고 하나님을 보여야 되는 А 거예요. 보여줘야 руководители 되는 거예요. церкви должны вести людей к Богу, да, привести, показать Бога должны людям. 그런데 그렇지 않은 경우가 너무 많다는 Но очень 겁니다. много случаев, когда не делают этого. 마태복음 7장 한번 Давайте 봐보세요. посмотрим от Матфея 7 глава. 마태복음 7장 15절에서 20절. С 15 по 20 стихи. 7 глава с 15 по 20. 7장 15절에서 20절입니다. С 15 по 20 стих будем читать. 7 главы. «Берегитесь лжепророков, которые приходят к вам в овечьей одежде, а внутри суть волки хищные. По плодам их узнаете их, собирают ли с терновника виноград или с репейника смоквы. Так всякое дерево доброе приносит и плоды добрые, а худое дерево приносит и плоды худые. Не может дерево доброе приносить плоды худые, ни дерево худое приносить плоды добрые. Всякое дерево, не приносящее плода доброго, срубают и бросают в огонь. И так по плодам их узнаете их». 여기 거짓 선지자들을 삼가라. Берегитесь лжепророков. 양의 옷을 입고 나와왔잖아요. Они ведь приходят в овечьих одежде. 양처럼 보이는 거예요, То есть 양처럼. выглядят как овцы, 근데 속에는 а 노략질 внутри 하는 они 일이라. суть волки 이 хищные. 사람들은 사람의 영혼을 훔칩니다. Эти люди, они похищают души людские. 영혼만 훔치는 것이 아니라 И помимо этого еще, 사람들의 재물도 훔칩니다. они даже вот эти всякие состояния людей тоже 그래서 양의 изымают. 옷을 입었다. 경건한 모양이지만 И то, что они в овечьей шкурке имеют такой благочестивый вид, 사실은 일이다 그 а на 말이에요. самом деле они волки. 그 어떻게 알아차릴 수 И 있느냐? как мы можем их узнать? 열매로 보아 То 그들을 есть по 알리라. плодам их узнаете их. 자연 법칙하고 똑같아요. Это равносильно закону природы. 좋은 나무가 좋은 열매를 맺어요. Хорошее, доброе дерево приносит добрые плоды, да? 나쁜 나무는 나쁜 열매를 А 맺게 돼 худое 있어요. дерево, оно явно принесет худые плоды. 결국 아름다운 열매를 맺지 못하면은 찍혀서 불에 던지우리라. И поэтому в итоге всякое дерево, не приносящее плода доброго, срубает и бросает в 20절에 огонь. 이름으로 그의 열매로 그들을 알리라. И 20. «Итак, по плодам их узнаете их». 근데 사람들은 그 열매를 보려고 하지 않아요. Но люди почему-то не хотят смотреть на плоды. 그러니까 속는 거예요. Поэтому и бывает 그래서 обманутые. 예수님이 거짓 선지자를 삼가하라고 얘기를 Поэтому 했습니다. Иисус недаром сказал: «Берегитесь лжепророков». 자, 여기 산상수는 누구에게 한 말이에요? Вот эта Нагорная проповедь, вообще кому она обращена?
우리식으로 얘기하면 Если по-нашему сказать, 거듭난 사람들에게 하는 말입니다. рожденным свыше уже людям. 거듭나지 않은 사람들에게 도덕적인 삶을 얘기한 게 아니에요. Потому что вот нерожденным свыше людям не нужно говорить о морально-нравственных каких-то принципах. 심령이 가난한 자는 복이 있나니. Блаженные нищие духом. 이렇게 Да. 시작하잖아요. Он же вот так начинает. Да? 심령이 가난한 자가 А 누구겠어요? кто такие люди? Блажен нищие духом. Нищие духом. Кто? 죄는 가지고 있는데 Вот у них есть грех, 절대적으로 필수적인 하나님의 의는 가지고 있지 않는 거예요. но они не имеют вот этой правды Божией, которая является абсолютной и необходимой. 내가 죄만 가지고 있고 하나님의 의를 갖지 못했구나. И человек понимает, у меня только грех, а вот еще нет у меня правды 이게 Божией. 낮은 마음이거든, 겸손한 Это такое 마음이거든요. смиренное такое сердце у этого человека, нищие. 하나님이 그 사람들에게 천국을 허락하신 И 거예요. Бог им как раз дает Царство Небесное. 그래서 거듭난 사람들에게 5장, 6장, 7장이 지금 얘기가 되고 있는 겁니다. 기본적으로. И поэтому 5, 6, 7 глава, они в основе посвящена как раз рожденным свыше людям. 그래서 좋은 나무이기 때문에 좋은 열매를 맺을 수밖에 없는데 Итак, если дерево доброе, оно приносит только плоды добрые. 21절에 И 보면은 в 21 стихе он 읽어보죠. говорит, да, читаем вместе. «Не всякий, говорящий мне, Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отца Моего Небесного». 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어가는 것이 아니라 Не всякий, говорящий, Господи, Господи, войдет в Царство 하늘에 Небесное, 계신 내 아버지의 뜻대로 행하는 자라야 들어가리라. волю Отца Небесного. 하나님의 뜻대로 행한다는 것이 바로 열매거든요. А вот исполнять волю Отца, здесь как раз имеется в виду плоды. 요거는 плоды. 지금 내가 아버지의 뜻대로 행함으로써 행위로서 구원을 받는다는 말이 아니에요. Здесь не имеется в виду, что именно исполняя волю Отца, я получаю спасение, 구원받은 사람이 а вот уже спасенный человек, 아버지의 뜻대로 행하는 열매를 맺게 될 것이라는 он 얘기예요. должен принести плоды. Что делая? Исполняя волю Отца. 그런데 행위로서 열매를 맺는 것이 아니고 Но он приносит плоды не делами своими, 입술로만 주여 주여 형식적인 Да? не какие-то 신앙에 그치고 있어요. неформальные просто дела, чтобы устами говорил «Господи, Господи». 그러면서 22절이 나오잖아요. И тут же идет 22 стих. 22절, 23절 И 읽어보죠. 23 прочитаем. «Многие скажут мне в тот день, Господи, Господи, не от Твоего ли имени мы пророчествовали, и не Твоим ли именем бесов изгоняли, и не Твоим ли именем многие чудеса творили? И тогда объявлю им, я никогда не знал вас, отойдите от меня, делающие беззаконие». 자, 그날에 주님이 심판하시는 날에 Это в тот день, это день суда Господа. 많은 사람들이 내가 선지자 노릇을 했다는 거예요. Многие люди, они будут говорить, что вот я как раз пророчествовал от имени. 나는 목사였잖아요, 그 말이죠. То есть имеется в виду, что он скажет, я же был пастором, 내가 귀신을 쫓아냈잖아요. я же изгонял бесов, 많은 권능도 행치 않았습니까? сколько сил, чудес творил я многих. 그런데 문제가 뭐예요? Но проблема-то в чем тут будет? 나쁜 나무도 Что и плохое дерево 이렇게 할 수 있다는 거예요. может то же самое сделать. 나쁜 나무도 설교하고요. Плохое дерево тоже может проповедовать. 나쁜 나무도 귀신 И 쫓아내고요. плохое дерево может худое 많은 дерево 권능도 행한다는 거예요. бесов изгонять и многие чудеса совершать. 그런데 하나님 뭐라고 하시는 Но 거예요? что же Бог ответит? Скажет, 내가 너희를 도무지 알지 못하니 я никогда не знал вас. 불법을 행하는 자들아 내게서 떠나가라 하리라. Отойдите от меня, делающие беззаконие. 즉 그들이 То есть, 선지자 노릇하고 вот они 귀신 пророчествовали, 쫓아내고 изгоняли бесов, 많은 권능을 행한 것은 многие чудеса творили, 불법이다 그 말이에요. но это 불법. все было беззаконие. 왜 불법이에요? Почему беззаконие вдруг? 하나님 아버지의 뜻대로 하지 않았기 Потому что 때문에. не исполняли волю, не по воле Бога делали 즉 это. 문제는 좋은 나무가 아니었다는 데 있는 То 거예요. есть 좋은 проблема 나무가. заключается в том, что они не были добрыми деревьями. 좋은 나무가 아니었기 때문에 Они не представляли себя доброе дерево. 그들의 경건하게 보이는 모든 행동이 사실은 나쁜 열매였다는 겁니다. И вот их благочестивые всякие вот дела, они принесли на самом деле худые плоды. 그래서 이건 불법이다 그 말이에요. Вот что в этом заключалось беззаконие. 내게서 떠나가라 하리라. И отойдите от меня. 지옥이라는 겁니다. Имейте в виду ад. 이해되셨습니까? Вы поняли, да? 설교하고 Они читали проповеди,
귀신도 쫓아내고 бесов изгоняли даже. 많은 이적도 행해요. Столько чудес совершали. 이게 중요한 게 아니다 그 말이에요. Имеется в виду, что не это было важно. 누구에게서 이런 열매가 나왔느냐는 거예요. Имеется в виду, от кого такие плоды пошли? От 좋은 кого? 나무에서 나왔느냐 나쁜 나무에서 나왔느냐가 문제인 От 거예요. доброго дерева, либо от худого дерева, в этом проблема. 이런 행위 자체가 잘못될 건 없거든요. Конечно, эти дела, они сами по себе не были плохими. 문제는 좋은 나무냐 나쁜 나무냐가 문제거든요. Проблема была только в том, это было хорошее, доброе дерево, либо худое. 그래서 24절 보시면 Поэтому в 24 стихе. «Итак, всякого, кто слушает слова мои сии 27절까지 и 읽어보겠습니다. исполняет их, уподоблю мужу благоразумному, который построил дом свой на камне, и пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и устремились на дом тот, и он не упал, потому что основан был на камне. А всякий, кто слушает сии слова мои и не исполняет их, уподобится человеку безрассудному, который построил дом свой на песке, и пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и налегли на дом тот, и он упал, и было падение ему великое». 24절에 보면은 В 24 стихе 누구든지 나의 이 말을 듣고 행하는 자는 반석 위에 집을 지은 지혜로운 사람이라 он 그랬어요. говорит, что всякого, кто слушает слова Моисея и исполняет их, вот таких я уподоблю мужу благоразумному, который построил дом на камне. 나의 이 말을 듣고 그 말이 무슨 말이에요? И что означает, кто слушает слова мои, что это означает? 좋은 나무, Это уже доброе дерево, 그 다음에 행하는 자, то исполняющий 좋은 열매예요. и приносит хорошие плоды. 그 사람이 반석 위에 집을 지은 자다 그 Вот 말이에요. такой человек строит дом как раз на камне. 그렇지 않은 사람은 А вот наоборот, 모래 есть. 위에 집을 짓는 어리석은 사람이 되는 Это 거예요. неразумный человек, который безрассудный, который построил дом свой на песке. 비가 내리고 창수가 나고 바람이 불면 이제 알 수 있어요, 정확하게. И тогда уже точно можно узнать, когда вот пойдет дождь и разливаются реки и подуют ветры. 근데 때가 늦습니다. Но уже поздно будет. 불법을 행하는 자들아 내게서 떠나가라 Потому что 하리라. будет сказано, совершающим, отойдите от меня, делающий беззаконие. 안 하는 게 더 좋은 거예요, 그러니까. Может быть, лучше тогда ничего не делать. 자기가 좋은 나무가 아닌 경우에는 Если ты, допустим, представляешь из себя худое дерево, 이런 선지자 노릇 안 하는 것이 좋습니다. лучше не исполнять роль вот такого пророка. 왜? 벌을 적게 받잖아요. Потому что хоть наказание будет меньше. 그리고 사람들을 속이거든요, 결국은. А в итоге же ты обманываешь людей. 거듭나지 않은 사람이 Человек, нерожденный свыше, 어떻게 다른 사람을 거듭나는 쪽으로 인도할 수가 있겠냐? как 그 может 말이에요. повести другого человека, чтобы он родился свыше? 그 불가능하단 Это 말이에요. невозможно. 그래서 그런 사람들의 종이 되지 말고 И поэтому не быть рабами вот таким людям, 교회 안에서 인도하는 역할을 맡은 사람들은 вот те люди, которым поручена ведущая, лидирующая роль церкви, 베드로후서에 보면 베드로전서 5장에 보면은 когда мы читаем 5 главу 1 Петра, 맡기운 자들에게 주장하는 자세를 하지 말고 то есть не нужно иметь такую позицию, когда нужно все это как бы настаивать на своем, 오직 양무리의 본이 되라. а быть просто примером для овечьего стада. 근데 사람들이 주장하는 자세를 취한 자를 섬기길 좋아한단 Но 말이에요. почему-то людям нравится именно служить таким людям, которые вот командным тоном что-то настаивают, да, вот почему-то хотят быть рабами таким людям. 노예 근성. Это, наверное, вот эта натура, вот это раба вот какого-то. 노예 근성이 있으니까 그러는 거예요. Наверное, то, что вот ну, 노예 같은 성품 같은 рабский характер такой. 오직 양무리의 본이 되라 А 그랬잖아요. сказано, что будьте примером для овечьего стада. 고린도후서 1장 24절에도 И во 2 Коринфянам 1 главе 24 стихе 바울이 복음을 전하면서 이렇게 말하는 거예요. Павел проповедовал, говорил так: 나는 너희 믿음을 주관하려는 것이 아니다. я не хочу наставить на вашей вере, то есть как бы руководить вашей верой. 오직 너희 기쁨을 돕는 자가 되려 Я 함이라. хочу быть просто помощником чтобы у вас была радость. 그러니까 돕는 자인지 주관하는 자인지 살펴보면 알 수 있어요. И если мы посмотрим, да, вот этот человек какую позицию берет, да, либо он хочет помочь, либо все же настаивает на своем. 이거 적은 문제가 아니거든요. 이런 Это 것들이. немалая проблема в церкви. 고린도 후서 1장 24절입니다. 찾으라는 말 아니고 그 메모하셔서 고린도 후서 1장 2 24절 Коринфянам 1:24. Об этом написано, кто хочет записать. 찾아볼까요? Ладно, давайте найдем. Поточнее все же. 2 Коринфянам. 1장 24절 1 глава, 24 стих.
Не потому, будто мы берем власть над верой вашей, но мы спешествуем радости вашей, ибо верою вы тверды. 그러니까 이제 그 목회자가 Вот когда служитель, пастор, 모든 것을 다 주관하려고 해요. хочет брать власть над всем, 그리고 사람들도 교회당에 모여든 사람들도 그것을 좋게 여기는 거예요. и люди, которые собираются в здании церкви, вот им это нравится, такая методика. 그렇게 질서 있게 교회가 세워지면 И когда вот в таком порядке церковь будет идти, 우리 교회가 좋은 교회고 우리 목사님도 아주 они будут 훌륭한 говорить, 분이고 что наша церковь хорошая, наш пастор замечательный. 근데 그게 우리 생각이잖아요. Но это же наши мысли, человеческие. Да. 주관하는 자가 아니잖아요. Мы не должны брать власть. 너의 기쁨을 돕는 자다 이렇게 돼 있어. 돕는 자. Написано, что мы только помогаем радости вашей. 이런 자세가 옳은 자세예요. Вот такая позиция будет правильная позиция. 자, 어찌됐든 그래서 사람 조심입니다. То есть нужно быть осторожным насчет людей. 여기 지금 루스드라 사람들이 딱 바울하고 어쨌든 바나바 보니까 리스트에. 보통 사람 아니거든요. Они заметили, что Павел и Варнава непростые люди. 곧장 하나님으로 인식을 하고 있잖아요. Сразу они признали в них почему-то богов. 바울의 생각과는 완전히 반대, 주님 뜻과도 То 반대인 есть 거예요. это абсолютно идет вразрез с тем, что как Павел думает Да. или Бог. 그런 거를 만나면은 그렇게 하지 말라고 왜 그러느냐고 얘기를 해야 돼. И когда мы сталкиваемся с такими, надо говорить, что вы делаете? Не делайте 근데 этого. 그거를 당연히 자기가 받아야 될 어떤 대접으로 Но когда люди 생각을 это 당연히 받아. воспринимают как естественно, да, чтобы люди к нему так обращались, 성도는 나를 이렇게 대접해야 되는 게 맞는 거야. 존경해야 должны 돼. ко 막 мне 이렇게 생각을 해요. относиться так, уважать, это считать, что это правильно. 그런 생각이 마음 안에서 싹 틀 때에 Вы знаете, вот когда вот такие мысли дают сходы в нашем сердце, 그 사역이 빵점이 되는 тогда 거예요. его служение придет к нулю. 왜? почему? 복음 전하는 거는 Потому что вот проповедать благую весть, 하나님께 돌아와서 это чтобы люди обратились к Богу 하나님의 말씀에 순종하도록 и 인도하는 были 거예요. послушны Слову Божьему. Вот к чему нужно привести людей. 그래서 사람을 섬기는 이와 같은 헛된 일을 버리고 하나님께 돌아오라 그 То есть 말이거든요. имеется в виду, хватит заниматься тщетными делами, служить людям, обратитесь к Богу. 자, 그 다음에 본문 다시 돌아가 봅시다. Возвращаемся к нашему Писанию, отрывку. 그 다음에 우리 어디까지 했습니까? 거기 16절부터 18절. 16-18 прочитаем. Который в прошедших родах попустил всем народам ходить своими путями, хотя и не переставал свидетельствовать о себе благодеяниями, подавая нам с неба дожди и времена плодоносные, исполняя пищей весельем сердца наши. И говоря сие, они едва убедили народ не приносить им жертву и идти каждому домой. Между тем, как они оставались, там учили. 여기 하나님이 지나간 세대는 모든 족속으로 자기 길을 다니게 묵인하셨다. В 16 стихе написано, что Бог допустил, чтобы все народы ходили своими путями. 그렇지만은 하나님은 자기를 증거하고 계셨다는 Но 거예요. тем не менее, он не переставал при этом свидетельствовать о себе. 이게 이제 하나님의 일반적인 은혜라고 합니다. Здесь мы говорим об односторонней благодати Божией. 창조주로서 증거를 하시는 거예요. То есть, будучи Творцом-Создателем, он свидетельствовал о себе. 비를 내리는 것, Вот когда дождь он посылал, с неба подавал. 비를 내리셔서 결실기를 주셨잖아요. И времена плодоносные давал. 사람들이 먹을 수 있도록 했잖아요. Чтобы люди исполнялись пищей, 그러면 кушали. 비가 안 믿는 사람 밭에는 오지 않습니까? Ну как вы думаете, дождь не идет на землю неверующего человека, не падает? 아니, 그런 일 없잖아요. Нет, такого же не бывает. 똑같이 Одинаково 믿는 дождь 자나 идет. 아니 믿는 Что 자나. на поле верующие и неверующие. 그래서 하나님의 은혜가 있는 거예요. 안 То есть- 믿는 То 사람에게도 есть получается, что и для неверующего человека есть Божья 안 благодать. 믿는 사람은 지옥의 불쏘시개라는 식으로 막 말하면서 아무런 은혜도 없다는 식으로 말하면 틀리는 거예요. Это неправильно, когда говорит, что вот неверующих ожидает только участь, это ада, что им ничего, никакой Божьей благодати не будет. 그래서 Поэтому, 안 믿는 사람일지라도 기도를 창조주로서 들어주시는 거예요. будучи Творцом, Бог даже слышит молитвы неверующих людей. 이해되셨죠? Понятно? 그것이 그냥 아주
안 믿는 사람 기도는 절대 안 들어준다 막 이렇게 극단적으로 얘기를 하면은 성경과 다른 얘기를 하게 되는 거예요. Крайне говорить радикально, говорить о том, что Бог никогда не слушает молитвы неверующих людей, получается, мы исковеркаем Библию. 그러니까 항상 인생을 살면서도 И поэтому всегда, живя в этой жизни, 성경을 말하면서도 или говоря о Библии, 절대 진리 성경을 말하면서도 막다른 골목으로 아주 빠져나갈 길 없이 완전 포위해가지고요. не нужно вот так 공격하면 안 돼요. нападать на них, да, как бы загоняя их в такой тупик или угол, что вообще у них выхода не будет 다른 никакого. 듣는 사람들이 질려서 말하고 싶지 않거든요. И тогда слушатели, да, вот им надоест это слушать, и они не хотят что-то общаться или говорить. 고양이가 쥐를 못 잡는 경우 Случай это когда кошка не сможет поймать мышку. 언제인 줄 아세요? Знаете, когда это бывает? 고양이가 쥐를 딱 쫓아가는데 Вот кошка бежит за мышкой, 그냥 딱 막다른 골목, 절대로 못 빠져나가는 골목에 딱 부딪혔어요. и тут они 거기까지 сталкиваются 몰아갔어요. с тупиком, да, вот добежали до этого тупика, откуда уже все, выхода нет. 그러면 назад. 쥐가 살아날 수 있는 길은 뭐예요? Тогда единственный путь 이제 выжить 도망갈 길 없어요. мышке какой, там убежать уже невозможно. 뒤로 딱 돌아서 가지고 Она тут же повернуться назад 고양이한테 덤벼들어 버리는 и 것밖에 방법이 없어 напасть 살기 на 위해서. кошку. Другого способа нет, лишь бы 그죠? выжить. Так? 그러면은 고양이도 놀라는 И 거예요. тогда кошка испугается. 그러니까 항상 Поэтому всегда 퇴로 도망갈 길을 열어놓고 공격을 하든지 무슨 нам нужно 변론을 하든지 нападать, 뭘 해야 да, 되는 либо 거예요. дискутировать с неверующими людьми, всегда найдя, то есть приготовить путь для того, чтобы они могли назад отступить или что-либо. 완전히 포로해가지고 말 한마디도 못 А 꺼내게 когда мы 만들어버리잖아요. делаем полностью его пленником, чтобы он ни одного слова не мог сказать в ответ, 전도가 되는 것이 아니라 공격을 받게 돼요. тогда 분노를 просто 일으켜버려요. нападение, атака, тут о какой благовестности может идти речь, когда человек разгневается в ответ. 그게 지혜입니다. Вот мудрость все же должна 누가 быть. 나한테 큰 잘못을 해도 Если даже кто-то очень плохо что-то поступил 우리 со мной, 올바로 말하고 책망할 수는 있어도 мы можем говорить что-то, верные слова, там, обличить его, 창문 하나쯤은 но 열어두고 хотя бы нужно хотя бы форточку открыть для него, 그 사람이 빠져나갈 수 있도록 길을 열어둬야 되는 чтобы 거예요. он мог выйти через него, дорогу какую-то открыть ему нужно. 그게 지혜입니다. 그게 В 지혜. этом будет мудрость наша. 전쟁할 때도 Это 마찬가지예요. касается, когда война идет, тоже самое. 바다까지 몰아갔어요. Вот дошли до моря, да? 그러면 더 이상 빠져나갈 길 Все, 없잖아요. дальше же врагу некуда 그 идти. 방향 바꿔서 죽기 살기로 싸워버리면 И 우리 편 этот 손해가 커져버리는 враг, 거예요. ему уже терять нечего, он повернется и будет нападать. Тогда тот, кто гнал их, ему понесет большой урон. 그래서 창조주로서 하나님은 들어주시는 기도가 있습니다. То есть есть такая молитва, когда Бог слышит, да, молитва неверующих, будучи Творцом, 모든 사람에게 Создателем. 비를 내리시고 모든 사람에게 결실기를 주시는 거예요. И поэтому, как он говорит, что подавай нам с неба дожди, времена плодоносные, исполняя пищу, веселье. 그때도 자기를 증거했다고 돼 있잖아요. 지금 Получается, 17절에. То есть говорится о том, что здесь он также свидетельствовал о себе Бог. 그래서 이제 이렇게까지 설명을 하면서 이 사람들이 자신들을 섬기는 것을 멈추게 한 겁니다. И вот так это объясняя, теперь они решили, вот таким образом они решили прекратить, чтобы люди не служили им. 사도행전 17장 17 глава Деяний, 30절 31절입니다. 30-31 стихи. 17 глава, стихи 30-31. Итак, оставляя времена неведения, Бог ныне повелевает людям всем повсюду покаяться, ибо Он назначил день, в который будет праведно судить вселенную посредством предопределенного им мужа, подав удостоверение всем, воскресив его из мертвых. 자, 알지 못하던 시대에는 하나님이 허물치 아니하셨다 그랬거든요. Написано, итак, оставляя времена неведения. 그러니까 Что это? 예수님이 구속을 완성하시기 전까지는 То есть до того, как Иисус совершил дело искупления, 예수 그리스도를 안 믿는다는 것을 기준으로 심판하지 않았다는 얘기입니다. Бог не будет, то есть не судил людей, да, вот от того, что люди не верили. 뭔가 그때는 다른 방법이었다는 거잖아요. Что был какой-то другой способ судить людей в то время. 하나님이 허물치 않았다. То есть Бог оставил времена неведения. 근데 이제는 Не вменил, да? 다 회개하라 그랬어요. Но ныне Он повелевает уже всем покаяться. 증거가 예수 그리스도의 부활입니다. И свидетельством является воскресение Иисуса Христа. 예수 그리스도의 부활은 하나님께서 온 세상을 공의로 심판하실 날을 작정했다는 것의 증거이기도 해요. То есть воскресение Иисуса Христа свидетельствует о том, что Бог уже все назначил, что будет судить весь мир
через воскресенье показал. 마태복음 6장 한번 더 От Матфея 6 глава. 6장 От Матфея 6 глава, 46절입니다. 46 стих. Ой, подождите, от Матфея 6장, 5장 46절입니다. 5 глава, 46 стих, 5 глава. «Ибо если вы будете любить любящих вас, какая вам награда? Не то же ли делают и мытари?» 맞아요? 5장 45절입니다. 미안합니다. 45. «Да будьте сынами Отца вашего Небесного, ибо Он повелевает солнцу своему восходить над злыми и добрыми, и посылает дождь на праведных и неправедных». 그래서 이런 일반적인 은혜에는 차별이 없어요. То есть, когда есть односторонняя благодать от Бога, различия не будет. 그래서 하나님의 은혜를 둘로 크게 나누면 Если на два больших аспекта разделить Божью благодать, 모든 사람에게 베풀어 주시는 일반적인 은혜가 있고 есть односторонняя Божья благодать, когда Он дает благодать всем людям, 거듭난 사람에게 베풀어 주시는 특별한 은혜도 а 있다고 есть еще 말해요. особая благодать, которую Господь Бог наделяет именно рожденных свыше людей. 우리는 일반적인 은혜를 받을 뿐만 아니라 특별한 은혜, 구원의 너무- 은혜를 받은 사람이라는 겁니다. Получили не только вот эту одностороннюю благодать Божию, но и особую благодать Божию, да? 자, 그다음에 이제 나머지 19절에서부터 Теперь с 19 стиха остаток 19절에서 28절까지 и до конца 읽어보겠습니다. читаем. «Из Антиохии и Иконии пришли некоторые иудеи, и когда апостолы смело проповедовали, убедили народ отстать от них, говоря, они не говорят ничего истинного, а все лгут. И, возбудив народ, побили Павла камнями и вытащили за город, почитая его умершим. Когда же ученики собрались около него, он встал и пошел в город, а на другой день удалился с Варнавой в Дервию. Проповедав Евангелие всему городу и приобретя довольно учеников, они обратно проходили Листру, Иконию и Антиохию, утверждая душу учеников, увещевая пребывать в вере и поучая, что многими скорбями надлежит нам войти в Царствие Божие. Рукоположив же им, пресвитеров каждой церкви, они помолились постом и предали Господу, которого уверовали. Потом, пройдя через Писидию, пришли в Памфилию и, проповедав Слово Господне в Пергии, сошли в Атталию. Оттуда отплыли в Антиохию, откуда были преданы благодати Божией за дело, которое исполнили. Прибыв туда и собрав церковь, они рассказали все, что сотворил Бог с ними, и как Он отверз дверь веры язычникам, и пребывали там немало время с учениками». 자, 여기도 이제 유대인들의 방해가 있잖아요. Здесь тоже мы видим, да, как были преследования со стороны иудеев. 안디옥과 이고니온에서 와가지고 또 바울 죽이려고 하는 거예요. Они из Антиохии и Иконии пришли, да, и что опять убить Павла. 이것이 더베의 복음을 전하는 계기가 된 거잖아요. Но благодаря этому появился шанс проповедовать в Дервии. 그래서 더베까지 가서 복음을 И 전했습니다. вот, оказавшись в Дервии, они проповедовали Евангелие. 지도를 보면은 Если посмотреть по карте, 지중해 바로 위쪽에 вот Средиземное море, да, и прямо наверху от Средиземного моря, 거기 중간쯤 되는 지점에 где-то в середине примерно, кверху. 피시디아, 안디옥, 루스드라, 이고니온, 더베 다 나란히 붙어 있어요, 전부 다. Вот они рядом все вот кучкой находятся, да, вот Антиохия, вот это, 가깝습니다. 매우 가깝습니다. Икония, Листра, они все рядом прямо. 어찌됐든 이고니온의 박해가 결국은 더베에 가서 복음 전하게 됐고 В итоге из-за того, что были преследования Иконии, они проповедовали в этом Дервии. 여기 핍박이 클 때에 Вот когда большие идут преследования, 21절에 в 보면은 21 стихе, 많은 사람을 제자로 삼았다 그랬어요. они, проповедовав Евангелие города, приобрели довольно учеников, написано. 핍박이 클 때에 우리가 정신만 차리고 깨어 있다면은 Вот когда идут гонения, да, главное, если мы не теряемся, да, мы благоразумны, 더 많은 역사를 경험할 수가 있는 тогда мы 거예요. можем испытать на себе еще большие действия Божии. 그리고 이제 21절의 기록을 보면은 이제 거꾸로 자기가 왔던 도시들을 거꾸로 이렇게 하나둘씩 가가지고 다시 돌아보는 В 겁니다. 21 стихе, что теперь меняется, у них обратно маршруты идут, да, откуда они пришли, туда возвращаются они. 여기 이제 돌아가서 이제 이미 복음을 전했던 곳에 제자가 생겼는데 그들에게 돌아가서 한 말이 뭐예요? Вот там они уже благовествовали, да, и теперь появились ученики, и теперь что они говорят им? 자, 22절 В 읽어보시죠. 22 стихе.
утверждая души учеников, увещевая пребывать в вере и поучая, что многими скорбями надлежит нам войти в Царствие Божие. 여기 마음을 굳게 하여 이 믿음에 거하라. Они просили утвердиться, да, в сердце своем, 이게 중요한 거예요. и увещевали пребывать в вере. Это очень важно. 구원받고 끝이라는 건 없습니다. Когда мы получаем спасение, на этом все не заканчивается, нет конца. 구원받은 사람은 Спасенный человек, 마음을 굳게 하고 그 믿음에 끝까지 거해야 된다는 거예요. он должен утвердиться, да, своим сердцем крепко, то есть и пребывать в вере до конца. 이게 첫 번째 권면이에요. Это первое увещевание 그다음 было. 두 번째 권면이 И 뭐예요? второе увещевание. 우리가 하나님 나라에 들어가려면 많은 환난을 겪어야 할 것이라. Что многими скорбями, оказывается, надлежит нам войти в Царство Божие. 이거 마찬가지예요. 우리에게도. Для нас это тоже касается нас тоже. 우리도 이방인 가운데서 구원받았어요. Мы тоже получили спасение среди язычников. 바울이 있다면 우리에게 이 말 할 거예요. Вот если бы Павел был бы с нами, он бы сказал бы нам так. 마음을 굳게 하고 이 믿음에 거하라. Утверждайте сердца души ваши и 또 한 가지 알아야 пребывайте в 될 вере. 중요한 사실이 있죠. Еще то, что мы должны, очень важно, что должны запомнить, 하나님 나라에 들어가려면 чтобы войти в это Царство 많은 Божие, 환난을 겪어야 할 надлежит 것이라. нам пройти через многие скорби. 환난 한 개, 두 개 아니고요. И, ладно, если была бы одна или две 주님 만날 скорби, 때까지 계속해서 어려움을 겪게 될 до дня 것이다. встречи у нас без конца будут трудности. 왜냐하면 Почему? 그리스도인은 세상에 사는 것부터가 어려워요. Христианину уже трудно жить, уже начиная с того, что он живет в этом мире, понимаете? 우리가 세상에 살지만 세상에 속한 자가 아니기 Потому 때문에 что мы живем хоть в этом мире, но мы же не принадлежим ему. 세상 살이도 쉽지가 않아요. Во-первых, и жить в этом мире тяжело, нелегко. 같이 생각하는 것이 다르거든요. А почему? Потому что у нас мышление-то отличается. 그 다음에 세상 사람들이 우리를 미워해요. А еще мирские люди ненавидят нас. 그러니까 당연히 неверующие. 인간 관계 속에서 어려움을 겪게 될 거예요. Естественно, будут у нас трудности в личных взаимоотношениях с 혹은 кем-то. 우리는 정직하게 일하고 정직하게 벌어야 되기 Мы 때문에 понимаем, что нужно честно работать, честно зарабатывать. 그러다 보면은 경제적인 어려움을 만날 때도 있을 거예요. Бывает, из-за этого мы будем терпеть какие-то материальные 그래서 трудности. 물질적으로 어려움을 겪을 수도 있어요. То есть и будут и также материальные трудности. 정직하게 살면서도. Хотя будем жить, стараться жить честно. 물론 그때 하나님의 도우심이 있는 Ну, 겁니다. конечно, в такие моменты Бог помогает нам. 그래서 많은 환난을 겪어야 될 것이다. 많은 환난, 여러 가지 환난을 Но 끊임없이 겪는 поэтому 거예요. помни, что многими скорбями, то есть бесконечно будут 그런데 эти скорби. 이런 환난들을 통해서 우리의 인품이 주님의 인품으로 바뀌어져 가는 겁니다. Но когда мы проходим через эти скорби, да, дело в том, что вот наш характер, меняется характер Божий, мы уподабливаемся. 환난을 통과하면 통과할수록 Чем больше будем проходить через эти многие скорби, 더 그리스도인다워지고 더 мы 주님을 будем 닮을 거예요. все больше уподобляться Иисусу Христу, Господу 그러니까 нашему. 고난이나 환난 없이 주님을 닮는 일은 없을 거예요. Потому что без скорби, без трудности невозможно уподобиться Господу. 10편에 보면은 В книге Псалме, Псалтыре, 하나님의 말씀은 흙 도가니에서 7번 연단한 은과 같도다. Слово Божие, как серебро, да, которое прошло вот это через горнило, 7 그래서- раз переплавленное там, 은과 금과 같은 То есть- 것들이 순도가 높아지려면 чтобы была вот чистота как раз, да, вот это в золоте или в серебре, чем больше, 뜨거운 물을 통과해야만 они 되는 должны 거예요. пройти через это горячее пламя, огонь. 소금을 구울 때도 말이죠. Или когда вот жарят соль. 더 깨끗한 소금 Чтобы 얻으려면은요. вот получить именно чистейшую соль, 그냥 자연 상태의 소금보다는요. 불로 구운 소금이 훨씬 더 좋거든요. чем вот эта природная соль, да, добываемая, вот как именно прокалена в огне, она намного лучше. соль. 여러 번 연단한 소금이 훨씬 더 좋아요. А тем более, если Блок. несколько раз в огне мы прокалили, она намного лучше, эта соль. 라오디게아 교회에 Вот Лаодикийской церкви, да? 불로 연단한 금을 사라 그랬거든요. Купите золото переплавленное, да, прошедшее через огонь. 고난을 통과한 믿음이 진짜인 거예요. И 고난을 поэтому 통과한 вера, 믿음. которая прошла через скорби, она настоящая вера. 자, 그래서 Поэтому 환난을 겪는다, 어려움을 겪는다는 것은 당연한 걸로 받아들여야 되는 것이고 Поэтому должны естественно воспринимать, что мы должны пройти через многие скорби. 누구든지 경건하게 살고자 하면은 고난을 겪는다고 말씀하셨고 И сказано, что хочет жить благочестивой жизнью, он должен пройти через эти 사도들이 скорби. 고난을 당하는 것처럼 우리에게도 고난이 있을 거라고 주님이 말씀하신 겁니다. И Господь сказал нам, что вот как апостолы прошли через эти скорби, и нам тоже нужно пройти. 사실 그리스도인들이 이
어려움이 생기지 않도록 도와주세요 하는 것보다는요. Чем вот христианам, да, просить Господа, Господь, помоги, чтобы у нас не было этих трудностей. 환난 중에도 주님의 섭리가 있기 때문에 기뻐하기를 오히려 기도해야 되는 거고. Мы должны молиться, да, Господь, да, дай нам с радостью принять вот эти скорби всякие, да, потому что понимаем, что в них есть Твое Божье провидение. 그리고 이 고난을 통과하면 주님이 더 아름다운 모습으로 바꿔주시겠구나라고 감사할 필요, 찬양할 필요가 있는 И 거예요. даже можно заранее поблагодарить и восхвалить Господа за то, что когда мы пройдем через эти скорби, мы будем выглядеть, будем лучше. 근데 교회 안에서 잘못 배워가지고 Но когда в церквах неправильно учат, 사람들이 주세요 할 줄 알아요. 하나님한테 люди 주세요. просят, умеют у Господа только просить «дай, дай». 그 다음에 없애주세요. Или «избавь от того-то, того-то». 이렇게 딱 길들여져서 기도하는 것 보면은 И когда люди так привыкли, смотришь, как они молятся. 달라고 하거나 없애달라고 하거나 Либо 둘 중에 하나예요. одно из двух, либо просят что-то дать, либо просят избавить от чего-то. 거기에서 그 기도 속에서 И в этой молитве 하나님의 뜻이 보이질 않고 하나님의 섭리가 보이질 않아요. не видна ни Божья воля, ни Божий промысел, либо провидение его. 그러니까 무언가 감하면 마이너스가 되면 А вот когда где-то будет меньше, минусы где-то, 그건 하나님의 은혜일 수가 없어요. то это не может быть Божьей благодатью. 플러스가 돼야 하나님의 Да, 은혜인 вы 거예요. думаете, если когда плюсе, тогда это будет Божья благодать. 이게 이제 성경의 가르침이 아니고 세상의 생각이에요. Но это же не библейское учение, это учение в мире. В миру так думают, да? 미누스가 될 때도 감사하고 찬양하는 것이 진짜예요. Но настоящая вера, когда у тебя минус, ты умеешь и благодарить, и славить Господа. 지금 하늘 보면은요, Когда смотришь на небо сейчас, 별이 무수하게 떠 있는데 вы знаете, кажется, что там много звезд, там, да? 보이지 않죠. Там очень много звезд, но мы не видим их сейчас. 근데 밤이 되면은요, А когда ночь наступит, 별이 반짝반짝. звездочки будут ярко светить, 그죠? блестеть. 밤일 때, Почему? Потому что именно ночью, 어려움 가운데 있을 то 때에 есть когда мы находимся в трудности, 내 그리스도인의 인품이 온전하게 드러나는 거예요. вот тогда мой характер христианина, да, это облик христианина, вот ярко, полностью просто проявится. 평소에 А когда обычно все 아무 일이 обыденно, 없을 때 ничего не происходит у тебя, 그 사람의 믿음이 어떠한지 우리는 정확하게 알 수 없습니다. мы не можем четко узнать, какая вот вера у этого человека. 어려움을 당했을 때 그때 나타나는 거예요. Она 그때 проявляется 진짜 только 믿음 필요한 тогда, 거고. когда вот у тебя трудности, вот тогда нужна твоя вера, понадобится. 하나님 나라에 들어가려면 많은 환란을 겪어야 할 것이라. И так что многими скорбями надлежит нам войти в Царствие 우리 Божие. 시대에도 이 두 가지 보면은 전혀 바뀌지 않습니다. Вот эти два увещевания, они в наше время абсолютно не поменялись. 자, 그렇게 하고 이제 다시 안디옥으로 돌아가는 И 거예요. так мы видим, что они обратно вернулись в Антиохию. 하나님이 이방인들 가운데서 행하신 일을 전부 보고하는 일인지 26절 이하에 기록이 되어 있잖아요. И в 26-м уже они рассказывают, как они прибыли туда и, собрав церковь, рассказали все, что сотворил Бог с ними. 이렇게 이제 1차 전도 여행이 끝나는 겁니다. Вот так закончилась у них первая миссионерская поездка 이제 Павла. 15장에 가면은 А когда придем уже в 15 главу, 이제 핵심적인 문제가 있어요. там уже затрагивается такой существенный вопрос. 지금도 마찬가지예요. И в наше время то же самое. 구원을 받는 데 있어서 할례와 율법이 필수적인 것이냐? Вот это что, реально нужно обрезываться, да, и получить, и какие-то дела нужны для того, чтобы, и соблюдать законы нужны для того, чтобы получить спасение. 이 문제는 오늘날 10계명과 관련이 있겠죠. Вот этот вопрос на сегодняшний день можно связать насчет соблюдения 10 заповедей. 구원받은 사람이 Когда вот спасенный человек, 10계명을 지키려고 노력해야 되느냐 하는 문제예요. вопрос, да, вот должен ли он стараться соблюсти эти 10 заповедей, исполнить? 우리 시대는 이런 모습으로 나타나는 То 거예요. есть в наше 똑같은 время 문제가. вот тот вопрос насчет обрезания можно связать как раз с 10 заповедями. в наше 그래서 время. 이 문제가 이제 이 문제를 정리한 것이 갈라디아서 성경이에요. Как раз в книге послания Галатам вот этот вопрос четко освещается. 그래서 구원받은 사람은 Поэтому спасенный человек 그리스도인과 율법의 관계를 올바로 이해해야 됩니다. должен правильно понимать, как ты должен относиться к христианину, и к Христу и к закону. Христу и закону. 이해되셨죠? 이 Понятно. 문제가 명확하지 않으면은 Если насчет этого вопроса у тебя будет неясное представление, 오락가락하고 혼란이 то 생길 수가 있습니다. будет либо путаница, мешанина какая-то, четкости не будет. 그래서 로마서와 야고보서의 관계,
вот в отношении посланий к римлянам и Иакова. 자, 로마서는 믿음으로 구원받는다 그랬고 Потому что к римлянам сказано, что верой получаем спасение. 야고보서는요. От Иакова. 행위로 구원받는다는 말을 하는 것이 아니고 Там не говорится о том, что делами получает спасение. 믿음으로 구원을 받은 사람은 Человек, просто получивший спасение верою, 믿음의 결과로 선한 행위를 갖게 되는 것이라는 что 얘기를 하는 거예요. результатом веры является то, что ты будешь творить добрые дела. 그래서 로마서와 야고보서 믿음과 행위에 관한 문제를 정리를 해야 되는 거고 И читая вот это от Иакова и Римлян, нам нужно четко определить вот то отношение к вере и делам. 그리고 갈라디아서를 통해서 А через книгу Галатам 율법과의 관계를 올바로 정리를 해야 되는 четко 거예요. нужно определить свою позицию насчет закона. 이거는 반드시 해야 됩니다. Это нужно непременно делать. 그렇지 않으면은 성경의 가르침들, 신구약의 가르침들이 섞여버릴 수가 있어요. Ветхозаветное и новозаветное учение, они смогут вообще смешаться и будет хаос в голове. 자, 사도행전 15장은 어렵지 않습니다. 15 глава Деяния, она несложная. 그래서 한번 집에서 Дома 읽어보시고 вы прочитаете хорошо. 더해서 갈라디아서를 한번 쭉 А если еще 보셨으면 좋겠어요. Галатам прочитайте, будет просто замечательно. Дома прочитайте все послания Галатам. 오늘 여기까지 하겠습니다. Давайте на этом и завершим сегодня. 혹시 질문 있으신가요? Если, может быть, вопрос у кого-то. 네, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 주님의 말씀을 올바로 분별하고 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 일깨워 주시옵소서. Господи, ободряй нас, Господь, чтобы мы всегда правильно могли различать Слово Твое Божие и жили, соблюдая эти слова. 어려운 상황 속에서도 낙심하지 아니하고 주님을 더 큰 열심을 내어서 섬기도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И в трудные времена, Господь, ободри нас, чтобы мы не падали духом, а наоборот, еще с большим сердцем, горячим сердцем старались служить Тебе. 주 예수님의 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа Иисуса Христа молимся. Аминь.